Игра, которая не любит спешки. Некоторые партии длятся по несколько часов. Именно такие поединки влияют на общую турнирную таблицу. Самая юная участница турнира, претенденток ФИДЕ Александра Горячкина, нанесла поражение экс-чемпионке мира Тань Джуньи и захватила лидерство. Я бы не сказала, что у меня какой-то конкретный стиль игры или просто получается позиции спокойные, хорошие. Почему бы их не играть? Мне кажется, любая бы согласилась. Выйти на первое место 20-летней россиянке помогла ее соотечественница Александра Костенюк, которая нанесла поражение лидировавшей перед началом тура Нане Дзакнидзе, прервав серию грузинской шахматистки из 3 побед. Несмотря на большой багаж выступлений, Костенюк каждый раз находит новую мотивацию. Сама удивляюсь, откуда-то она появляется. Но на самом деле, когда удается показывать хорошие результаты, наверное, это дает мотивацию. Ну, конечно, плохие результаты время от времени как-то эту мотивацию остужают, но хорошие результаты тоже приходят. 14 партий за 2 недели. Формат турнира непростой, однако девушки готовы к такому режиму и физически, и морально. Турнир длинный, но и выходных много. Я не думаю, что будет какая-то особенная прям нагрузка. Все-таки там 14 партий или 11, тем более, что у меня 2 партии с сестрой. Скоро на турнире претенденток за финал наступит экватор, после чего можно будет подвести предварительные итоги. Кто же все-таки получит право сыграть в решающей битве ФИДЕ, предугадать будет сложно. Алмаз Гафиатов, Александр Лобанов, ТНВ, Казань.